Друзья, сегодня я покажу вам два Стамбула, тот, что поражает величием, и тот, что редко попадает в обзоры. В этом видео мы с вами пройдемся не только по классическим и хорошо знакомым местам, но и свернем туда, где обычно гуляют только местные, в районы, которые долгое время оставались закрытой территорией для туристов. Вместе с вами мы узнаем, как живет Стамбул вдали от туристических мест и чем он удивляет тех, кто решается заглянуть глубже. Стамбул – город контрастов и противоречий, к нему можно относиться по-разному, но одно остается неизменным – равнодушным он не оставляет никого. С вас лайк и подписка авансом, а с меня интересное видео. Если не понравится, потом заберете. Даю вам 3 секунды, чтобы жмакнуть кнопки. 1, 2, 2,5, 2 на ниточке, 2 на иголочке, я еще жду. 3. Все, спасибо. Обнял, приподнял, и мы отправляемся в путь. Доброе утро, друзья. Прекрасный солнечный Стамбул. У меня отпуск. Проснулся сегодня с утра пораньше, чтобы подольше в отпуске покайфовать. И сейчас отправимся гулять. Прошлое видео из Стамбула я закончил в районе Üsküdar, в одном из самых исторических и атмосферных районов Стамбула. А это видео я с него начну. Дело в том, что в Üsküdar'е находится моя любимая набережная, с которой открываются прекрасные виды на пролив Босфор. Каждый из моих приездов в Стамбул я как-то неосознанно старался оказаться здесь, и так это постепенно стало своего рода ритуалом. Приехав в Стамбул, надо обязательно заскочить в Üsküdar. И в дополнение к этой традиции появилась еще одна. По приезду сразу съесть балык экmek. Есть блюда, которые невозможно отделить от города. В Париже это круассан, в Нью-Йорке хот-дог, в Петербурге пышки и шаверма, а в Стамбуле балык экmek. Для тех, кто слышит про это блюдо впервые, так называется батон с жареной рыбой, салатом и луком. Но в Üsküdar'е мне нравится вот это заведение с названием «Дворец рыбы и котлет». Если бы я был султан, то мой дворец так бы и назывался. Представляете, приезжали бы вы в Стамбул и платили 50 евро за вход не в Топкапы, а в дворец рыбы и котлет. Но на самом деле заведение ничем не примечательное, просто удобно расположено и готовят там неплохо. Балык экmek стал уличной едой в 19 веке, когда Стамбул начал стремительно расти. Портовым рабочим грузчикам нужна была быстрая, сытная и дешевая еда. По другой версии, рыбаки продавали утренний улов прямо с лодок. И со временем предприимчивые лодочники стали не только продавать рыбу, но и готовить ее тут же на борту, предлагая прохожим быстрое, ароматное и сытное блюдо. Настоятельно рекомендую это место. Офигенный балык экmek. В прошлом году я здесь был, ел. С прошлого года вкус совсем не поменялся. Обязательно надо добавлять лук. Просто балдеж. Как рекомендацион. Со временем незатейливый перекус превратился в гастрономический символ Босфора и по праву стал вкусом Стамбула. Еще в Üsküdar'е находится один из главных символов Стамбула, расположенный на маленьком островке у берега, знаменитая Девичья башня. На протяжении веков башня сменила несколько ролей. Она была сторожевой вышкой, маяком, во время вспышки холеры в 19 веке использовалась как больница-изолятор, а сейчас это музей, в который можно приплыть на лодке и посмотреть на Стамбул под новым углом. А еще район Üsküdar известен своим богатым историческим наследием. И основные достопримечательности этого района — это старинные османские мечети. Вообще в этом видео я не планировал вам показывать Üsküdar, но раз уж мы с вами здесь оказались, давайте заглянем в одну из мечетей. Мечеть Ени-Валиде занимает особое место в историческом ландшафте Стамбула и является одним из наиболее выразительных памятников позднего классического периода османской архитектуры. Строительство мечети относится к началу 18 века. Оно было инициировано султаном Ахмедом III в честь его матери Гюльнур-Султан, женщины, которая на протяжении десятилетий играла заметную роль в политической и придворной жизни. Валиде Султан – это официальный титул матери правящего султана Османской империи. У османов мать султана обладала исключительным влиянием и почиталась как первая женщина государства. С архитектурной точки зрения мечеть продолжает классическую османскую традицию, но в ее облике уже заметны черты переходного времени. Ени-Валиде была построена накануне так называемой эпохи тюльпанов, периода культурного оживления, когда в архитектуре и декоративном искусстве усилился интерес к утонченным формам и орнаментам. В отличие от более известных мечетей европейской части города, в мечети Ени-Валиде, на мой взгляд, атмосфера камерная, а ее архитектура и внутреннее убранство не наваливается на тебя и не давит масштабом. На меня мечеть произвела впечатление довольно утонченной, но в то же время немного строгой. Возможно, такой по характеру и была мать султана. Конечно, историческое наследие Üsküdar заслуживает отдельного видео, а в этой поездке у меня была другая цель. В очередной раз в Стамбуле у меня был только один день, я хотел его провести, прогулявшись по району Балат, одному из самых колоритных районов города. Отправимся мы туда, конечно же, на пароме. Это еще одно из моих любимейших развлечений в Стамбуле. Меня балык экмеком не корми, дай на пароме покататься.
стороны Усть-Кудар мы с вами садимся на паром Халич-Хаты, линия, которая проходит по Золотому Рогу и соединяет такие причалы, как Усть-Кудар, Каракёй, Фенер, Балат и другие. Море всегда было главным связующим элементом города. Еще в византийские времена через Босфор и Золотой Рог ходили грибные суда и небольшие пассажирские лодки. А когда город стал столицей Османской империи, водное сообщение только усилилось. Настоящая история стамбульских паромов начинается в 19 веке. Первые пароходы появились в городе еще в 1828 году. Это были суда английского производства, предназначенные для перевозки пассажиров. Однако во второй половине 19 века город начал стремительно расти. Вместе с этим выросла и потребность в перевозке не только людей, но и гужевого транспорта, повозок и товаров. В общем, всего того, что уже было невозможно переправить обычными пассажирскими судами. Хусейн Бей, тогдашний директор компании Ширкет Хария, отвечавший за морское сообщение в городе, вместо того, чтобы заказывать готовое судно, собственноручно сделал чертеж парома с симметричной формой, одинаковым носом и кормой. Такая конструкция позволяла судам легко проходить к причалам с обеих сторон и без разворота принимать транспорт и грузы. В 1869 году этот чертеж отправился в Англию на фирму Maudslay Sons & Field. Эта компания занималась паровыми двигателями и судостроением. И уже в 1872 году в Стамбул прибыл первый паром, построенный по проекту Хаки Бея. Его назвали Сухуле, что переводится как удобный, легкий, комфортный. Вскоре вслед за ним появился и второй паром, который назвали Сахиль-Бент, что переводится как «соединяющий берега». И ходил он по тому же маршруту вместе с Сухулет. Между прочим, оба парома оставались в строю аж 86 лет. История, однако, на этом не закончилась. В 2007 году в память о первых стамбульских паромах на воду были спущены два современных судна, получившие те же имена – Сухулет и Сахиль-Бент. Сегодня их можно встретить на Босфоре. Они, как и их дедушки, соединяют берега, курсируя между Сиркеджи и Харемом, перевозя уже автомобили и пассажиров. Такая вот история стамбульских паромов, друзья. По-турецки они, кстати, называются вапурами. Лично мне очень нравится особая культура на стамбульских паромах, и мой обязательный ритуал – это выпить горячий чай во время поездки. На большинстве паромов работают официанты, которые разносят чай и семиты. Созерцать проплывающий за бортом Стамбул под чашечку горячего чая – милое дело. Ну а мы тем временем приплыли к паромному причалу Балат. Следующая достопримечательность, которую я хочу вам показать, находится прямо на входе в одноименный район Балат. Многие туристы, кстати, совершают ошибку и проходят мимо нее, сразу же направляясь смотреть красивые цветные дома. И таким образом упускают из внимания уникальную достопримечательность Балата – болгарскую церковь Святого Стефана, построенную, между прочим, из чугуна. В облике болгарской церкви сочетаются византийские традиции православного зодчества и европейская эклектика. Трехнефная церковь с тремя куполами и высокой колокольней выглядит торжественно и изящно. Металл обработан так, что напоминает каменную резьбу. Фасады украшены колоннами, арками и орнаментами. Так вот, что там пишут? Рим с соизволением и с поможением царским, высоким соизречением во времена величайшего царя султана Абдуль-Меджида Эфендимс и патриарха Яновимя, все первая Согильда, непонятно, что написано, меток болгарской церкви. Очень красиво. Сейчас еще внутри зайдем, посмотрим. Обалдеть. Центральным элементом зала является иконостас, выполненный в традициях православного искусства конца XIX века. Золоченые детали, резьба и композиция икон в совокупности создают невероятную красоту. Первоначально иконостас был разработан по католическим образцам, но в результате секретарь Экзархата был вынужден обратиться к русским мастерам. В итоге иконостас церкви был создан московской фирмой Николая Хавкина, а иконы написаны русским художником Клавдием Лебедевым. Вот так вот, друзья, отправляешься гулять по Стамбулу, а в итоге встречаешь частичку русской души и православной культуры. Земельный участок для будущей церкви был подарен болгарской общине. Сначала здесь построили деревянную церковь и осветили ее в 1849 году. Богослужения здесь проходили на болгарском языке, а впоследствии церковь и вовсе стала одним из очагов болгарского национального возрождения. К сожалению, первоначально деревянная церковь пострадала из-за пожара, которые часто бушевали в густонаселенном городе. Так, в конце 19 века было принято решение возвести храм из металла, и выбор этот был продиктован инженерной логикой своего времени. Берег Золотого Рога отличается нестабильным грунтом, на котором было сложно построить тяжелое каменное или железобетонное здание, поэтому была выбрана простая железная конструкция. Проект новой церкви подготовил османский архитектор армянского происхождения Ховсеп Азнавур. Металлические элементы изготовила венская компания Рудольф
Филипп Вагнер. В Вене были созданы тысячи деталей, от несущих конструкций до декоративных панелей и элементов куполов. 6 колоколов для церкви были отлиты русскими мастерами в Ярославле на фабрике Петра Лавянишикова, а 2 из них, между прочим, существуют и в настоящее время. Все части доставлялись в Стамбул по воде, через Дунай, Черное море и Босфор, после чего здание собиралось на месте. Вскоре, в 1898 году, церковь была достроена, освящена и открыта для богослужений. В 20 веке церковь пережила длительный период запустения. Влажность, коррозия и отсутствие систематического ухода постепенно разрушали металлические конструкции. Лишь в начале 21 века началась масштабная реставрация, осуществленная при совместном участии Болгарии и Турции. Работы длились несколько лет и завершились открытием обновленного храма в 2018 году. Если соберетесь гулять в район Балат, обязательно загляните сюда. Вживую церковь вас однозначно впечатлит. Ну а мы с вами отправляемся дальше и теперь заходим в районы Балат и Фенер. Балат – это сравнительно небольшой, но удивительно выразительный и очень колоритный район Стамбула. Долгое время Балат оставался в стороне от массового туризма и был интересен в основном тем, кто целенаправленно искал нетривиальные маршруты. Это при том, что район обладает богатейшим историческим и уникальным культурным наследием, сформированным на протяжении веков. И эта его незаметность сыграла нам с вами, как туристам, на руку. И Балат не попал под волну агрессивно-безвкусной застройки, захлестнувшей Стамбул во второй половине 20 века и безвозвратно изменивший исторический облик многих старых кварталов по соседству. Долгое время Балат был глухой окраиной и крайне неблагополучным кварталом исторического района Фатих. Заходить сюда туристам не рекомендовалось. Так бы он остался стамбульским гетто, если бы волею судьбы он не привлек внимание создателей турецких сериалов. Съемки здесь стали регулярными, а один из самых известных проектов, связанный с этим районом и который прославил его, стал сериал «Чукур». С турецкого «Чукур» переводится как «яма». Сериал рассказывает про выдуманный неспокойный район Стамбула, которым правила криминальная семья, и в целом история была недалека от реальности. Здесь также долгое время всем заправлял криминал, и полиция сюда даже не сувалась. Сериал нашумел, и в район Балат устремились поклонники турецких сериалов, а за ними и обычные туристы вроде меня. В районе стали появляться кафе, небольшие рестораны, бутик-отели, а старые здания начали постепенно реставрировать и окрашивать в яркие цвета. Таким образом, Балат вошел в экскурсионные маршруты, и это стало отправной точкой его новой жизни. Обновление района привлекло художников, дизайнеров и представителей творческих профессий. Они не только открывали здесь мастерские и галереи, но и участвовали в благоустройстве пространства, расписывали фасады, оживляли улицы и наполняли район культурными событиями. Так Балат стал центром альтернативной городской культуры, и с каждым днем привлекают все больше и больше туристов. Стамбул никогда не был городом одной культуры или одного народа. На протяжении веков здесь бок о бок жили турки, греки, армяне, евреи, арабы, болгары, сербы и представители десятков других общин. Столица Османской империи умещала в себе множество языков, традиций и вероисповеданий, и как следствие православные храмы до сих пор соседствуют с синагогами и мечетями. В конце 15 века Балат был важным центром еврейской жизни. После изгнания евреев-сефардов из Испании султан Баязид II разрешил им поселиться в Османской империи, и многие выбрали именно этот район. В разное время здесь существовало до 18 синагог, однако до наших дней в действующем состоянии сохранились лишь 3. Но несмотря на это, Балат нельзя назвать исключительно еврейским кварталом. Как и весь Стамбул, он всегда был многонациональным. Еще со времен Византии здесь жили православные греки, следы присутствия которых заметны до сих пор. Одним из самых узнаваемых символов греческого наследия в этом районе стал православный греческий лицей, известный как Фенер Рум Лицеси. Из-за цвета кирпича, из которого возведено здание, его еще называют Кырмызы Мектеп, что переводится с турецкого как «красная школа». Первая греческая школа была основана на этом месте в 1454 году, всего через год после падения Константинополя. После завоевания города армией Мехмета II элиты греческой общины, а особенно богатейшие купцы, покинули город и осели на островах Эгейского моря, а также во Франции и Италии. Но уже через год султан делает все, чтобы греческая община снова возродилась в Стамбуле. На протяжении веков лицей служил главным центром образования для греческой православной элиты Османской империи. Здесь обучались будущие священнослужители, дипломаты, врачи, юристы и купцы, многие из которых впоследствии, кстати, заняли важные посты в структурах империи. В
1881 году на месте старой школы возводится греческий лицей. Это стало возможным благодаря спонсорской помощи видного османского банкира, стамбульца греческого происхождения Георгиса Зафириса. Впоследствии лицей стал одним из очагов формирования греческого национального самосознания, что вызывало настороженность османских властей, но не привело к его закрытию. После драматических событий 20 века, массового исхода греков из Турции и стамбульского погрома 1955 года, количество учеников резко сократилось. На сегодняшний день в лицее обучается всего несколько десятков студентов, однако он по-прежнему функционирует. Помимо греков и евреев, в Балате проживала значительная болгарская община. О ней напоминает болгарская церковь, которую мы с вами только что посмотрели. А еще в Балате проживали армяне, и они оставили после себя церковь святых архангелов, но как и греки тоже были вынуждены покинуть свои дома. После землетрясений и пожаров 19 века часть еврейского населения квартала переселилась в Галату, а уже в 20 веке в Палестину, и затем с образованием государства Израиль в 1947 году балатские евреи массово потянулись из Стамбула на новую родину. Так постепенно Балат опустел, но брошенные дома пустовали недолго. В 70-х их стали занимать курды, цыгане и анатолийские кочевники. К большому сожалению, новых жильцов мало заботил внешний вид зданий, в которых они проживали, и постепенно улицы ветшали. Квартал превратился в беднейший стамбульский район. В данный момент Балат — это такая смесь старинных мощенных улочек из разноцветных отреставрированных домов с депрессивными трущобами. Выглядит это все крайне антуражно, и за кварталом закрепился статус одного из самых атмосферных уголков Стамбула. Если соберетесь сюда, то напоминаю, в целом для прогулок по Стамбулу нужно надевать удобную обувь, а в Балате так вообще без кроссовок вы далеко не уйдете. Главная прогулочная улица, на которой сконцентрирован весь движ, ровная, но если вам захочется отправиться вглубь района и побродить по старым улицам Балата, то тут вас поджидают холмы с бесконечными подъемами и спусками. Везде подъемы. Кто в Стамбуле живет, тот в спортзале не приседает. Раз уж мы с вами здесь оказались, я хочу вам показать еще одну достопримечательность, о которой тоже практически не упоминают, когда рассказывают про Балат. Это место находится в соседнем квартале Эдирне-Капы. Чтобы попасть сюда, придется пройти чуть в горку по улицам, где уже туристов практически нет. И называется эта достопримечательность мечеть Карие, в прошлом известная как Церковь Христа Спасителя в Хоре. На мой взгляд, это одна из самых впечатляющих и значимых достопримечательностей Стамбула. Название Хора означает «в полях». Когда-то церковь Христа Спасителя действительно находилась за стенами древнего Константинополя. История этого места повторяет историю другой византийской святыни города – Айя Софии. Но чем же это место так примечательно? А вот чем, друзья. Вашему вниманию потрясающие мозаики и фрески, чудом сохранившиеся и дошедшие до наших дней. В прошлом видео из Стамбула мы с вами посмотрели византийские мозаики на втором этаже Айя Софии, но тут совершенно другой уровень. Мозаики и фрески Хоры относятся главным образом к XIV веку и представляют собой цельную композицию. О чем вам следует знать, и о чем не знал я в момент посещения, так это то, что внутреннее устройство храма выстроено как последовательное движение через несколько пространств, рассказывающих о жизни Девы Марии и Иисуса Христа. Причем сцены следуют строгой хронологии, от рождения детства до ключевых эпизодов земной жизни. Вход в церковь организован с западной стороны, и именно оттуда начинается путь, задуманный византийскими мастерами. Первым пространством будет внешний притвор или экзонартекс. Именно здесь заложено начало всей истории, и мозаики посвящены жизни Девы Марии и тем событиям, которые предшествовали рождению Христа. Из внешнего притвора путь идет во внутренний, где повествование естественным образом смещается к событиям, связанным уже с жизнью Иисуса Христа. Далее, по задумке, после притворов посетитель входит в наос, центральное пространство храма. Если в нартексах мозаики рассказывают историю шаг за шагом, то в наосе акцент смещается на конкретные образы, и изображения уже не требуют движения. Их предполагалось созерцать, находясь в центре пространства. А после наоса, по задумке, маршрут завершается в погребальной капелле, которая примыкает к основному объему храма. Именно здесь сосредоточена фресковая живопись, связанная с темами смерти, воскресения и страшного суда. Такой порядок движения повторяет логику византийского богословия, от предыстории спасения через земную жизнь Христа к его смерти и воскрешению. Спустя несколько десятилетий после осады Константинополя османами в 1453 году храм был обращен в мечеть. Изображения заштукатурили, к зданию пристроили минарет, а купол частично переделали. Именно слой штукатурки впоследствии сыграл роль защитного покрытия, позволив мозаикам и фрескам сохраниться до наших дней. Вся эта красота была открыта лишь в середине 20 века, когда мечеть Карие получила статус музея. К сожалению, не рассчитал время и не успел вам заснять все в подробностях. Сейчас это снова мечеть, и на время намаза ее закрывают, и туристов просят покинуть помещение. Конечно, надо было немножко пораньше приходить, потому что они сейчас закрыли мечеть. Время намаза пришло и откроют только через час. Поэтому имейте в виду, если пойдете сюда. Я, к сожалению, часом времени не располагаю.
вынужден бежать, поэтому что показал, то показал. Но для меня это будет поводом вернуться, посмотреть еще раз более подробно, более внимательно все, обстоятельно, так сказать. Но вообще район Балат очень колоритный район. Я настоятельно рекомендую посетить его, если вы оказались в Стамбуле. Прям вот, не знаю, у него такая особая атмосфера, которую стоит прочувствовать. Такой вот он район Балат, друзья. Я думаю, что прогулка по этому кварталу понравится и тем, кто планирует свою первую поездку в Стамбул, так и тем, кто уже посмотрел основные достопримечательности и ищет, что бы еще интересного посмотреть в этом городе. Так что берите на заметку. Ну а я после прогулки по кварталу Балат на сдачу решил отправиться в сторону площади Султан Ахмед. Рядом со входом в квартал есть остановка трамвайной линии Т5. От нее я доехал до района Эминюню, а там пересел на трамвай Т1, который идет до площади Султан Ахмед с ее главными достопримечательностями. Про них я уже рассказывал в прошлом видео из Стамбула, поэтому мы с вами проедем дальше и выйдем на одну остановку позже, на площади Чемберлитаж. Эта площадь сформировалась вокруг колонны Константина. Византийцы стягивали колонну металлическими обручами, что и дало такое название. Слово чембер с турецкого означает кольцо или обруч, а таж – камень. По приказу императора Константина колонна высотой около 35 метров была установлена на главной площади нового римского города и стала одним из символов основания Константинополя. Современная площадь Чемберлитаж находится на месте древнего форума императора Константина, в центре которого и располагалась эта колонна, а сам форум выглядел примерно так. Из всех сооружений уцелела только колонна, и сейчас на площади находится несколько интересных достопримечательностей османской эпохи. Это мечеть Нур-Османие, мечеть Атик-Али-Паши, караван-сарай Визирь-хан и Чемберлитаж-Хамам. Я же приехал сюда, чтобы показать вам еще одно интересное место, которое я настоятельно рекомендую к посещению. Цистерна базилика на площади Султан Ахмед с ее километровыми очередями известна всем. А вот про цистерну Феодосия, которая находится неподалеку, слышало куда меньше людей, а многие туристы про нее даже не знают. Дело в том, что цистерна Феодосия относится к тем сооружениям Стамбула, которые долгое время оставались спрятанными под городской застройкой, хотя ее история начинается аж в V веке нашей эры, во время правления императора Феодосия II. В то время Константинополь активно расширялся и нуждался в надежной системе водоснабжения. Именно в этот период и была создана обширная сеть резервуаров, акведуков и подземных хранилищ, среди которых эта цистерна наряду с цистерной базиликой заняла важное место. Сооружение представляет собой подземный зал, который поддерживается множеством колонн. Они несут перекрытие и распределяют нагрузку. Архитектура и размеры попроще и поменьше, чем у цистерны базилики, но функциональное назначение абсолютно такое же. Во времена Османской империи цистерну Феодосия II называли цистерной доброй воли – Шерифе, по названию района города, где она располагалась. Со временем потребности города поменялись, и после османского завоевания цистерны постепенно утратили свою роль. Цистерна Феодосия была закрыта, засыпана и со временем оказалась под фундаментами новых домов, а вскоре подземный зал и вовсе исчез из памяти горожан. На цистерны возвели особняк османского политика Ахмеда Арифи Паша и благополучно забыли. Вплоть до 2010 года особняк являлся штаб-квартирой администрации района имени Ню, пока мэрии Стамбула не было принято решение о его сносе с целью создания парка. Вот тогда-то и обнаружили забытую цистерну. Ее, естественно, отреставрировали и открыли для посещения в 2018 году. Изюминкой цистерны стало световое шоу, построенное как последовательный рассказ о том, как менялся город и история страны. Проекции на стенах рассказывают о том, как разворачивалась история Стамбула от истоков Византии, становления Константинополя, величия Золотого века Османской империи и его нынешней современной идентичности. Световое шоу просто отпадное. В сочетании со звуковыми эффектами местами пробирает до мурашек. И как вы понимаете, это место я однозначно рекомендую включить в ваш маршрут. Вас цистерна Феодосия однозначно не разочарует и будет прекрасным дополнением к посещению цистерны базилики. Ну а мы с вами поднимаемся наверх и перемещаемся в район имени Ню, к Босфору и Галатскому мосту. Это еще одна локация, которую я очень люблю за атмосферу и виды на город. Это одно из тех мест в городе, где можно прочувствовать истинный характер Стамбула. Здесь постоянный шум и гам от того, что сигналят машины, гудят паромы, кричат чайки и орут торговцы. Из-за того, что здесь находится паромная станция, в любое время дня и ночи здесь снует куча народа и галдит толпа. Галатский мост и гранитные берега Босфора облеплены рыбаками. В воздухе витают запахи жареных каштанов и горелой кукурузы, а из ресторанов под Галатским мостом доносятся ароматы жареных рыбов. А потеснив рыбаков и оперевшись на перила, можно бесконечно стоять и любоваться видами на Босфор и небо Стамбула, которые особо красивы в лучах закатного солнца. В эту поездку во время прогулки по району имени Ню меня на самом деле не покидало чувство дежавю. Мне все время казалось, что я на самом деле не в Стамбуле, а в Петербурге, в котором все перепуталось. И что стою я не на Галатском мосту, а на Литейном. Только вместо Троицкого моста почему-то оказался Вантовый. Оба города стоят на воде. У обоих потрясающая архитектура и история
характер. Напишите в комментариях, если согласны с этим. В начале видео я рассказывал про легендарную рыбу в хлебе, а Галатский мост и лодочная пристань Минюню – это культовое место, где Балык-Экмек традиционно продают прямо с лодок. Именно здесь десятилетиями пришвартованы разноцветные лодки с мангалами на борту, из которых поднимаются ароматы дыма и рыбы. Контраст старинных мечетей, блеска воды и запаха жареной рыбы делает это место в Стамбуле одним из самых атмосферных. Несмотря на то, что власти время от времени пытались упорядочить торговлю в этом районе, традиция сохранилась, и сегодня лодки с грилями – неотъемлемый элемент стамбульского пейзажа. Если честно, не знаю, насколько вкусно и безопасно здесь готовят. Лично я избегаю брать еду в таких местах, поэтому пробовать Балык-Экмек с лодки не рискнул. Если вы вдруг ели, тоже напишите в комментариях, было ли вкусно и главное, не было ли последствий. Ну а раз уж мы оказались с вами в Минюню, я не могу не заглянуть на египетский рынок. Место, конечно, максимально попсовое, но в то же время очень атмосферное. Поэтому мы сейчас перемещаемся с вами туда, а после заглянем буквально на минуту в новую мечеть, которая находится прямо напротив рынка. Египетский рынок в Минюню, также известный как Мısır Çarşısı, возник как часть архитектурного комплекса, связанного с новой мечетью. Его строительство началось в 17 веке, когда район на берегу Золотого Рога активно развивался как торговый центр. Первоначально рынок задумывался как источник дохода для строительства новой мечети напротив. Доход с торговли и из торговых помещений обеспечивали финансовую поддержку религиозному комплексу. Название египетский не связано с товаром, а с налогами. Прибыль от египетских провинций Османской империи частично направлялась на возведение этого рынка. Когда рынок открылся, он быстро стал ключевой точкой торговли специями. Сюда стекались караваны с востока, привозя перец, шафран, корицу, гвоздику, мускатный орех и другие товары, которые были востребованы в городской кухне и медицине. На протяжении веков египетский рынок только расширял ассортимент. Помимо специй здесь продавали ткани, благовония, лечебные смеси, сушеные фрукты и орехи. Расположение рядом с причалами Минюню облегчало доставку товаров. Все, что приезжало морем, быстро попадало на прилавки. Сегодня египетский рынок – это одно из самых посещаемых мест Стамбула, где к традиционным лавкам добавились современные магазины, но сама атмосфера осталась прежней. Единственный момент, друзья, рынок рассчитан на туристов, поэтому цены здесь выше, чем в других местах. Покупать что-то или нет, решайте уже сами для себя, но заглянуть сюда однозначно стоит. Выходим из рынка и направляемся в Йени-Джами, новую мечеть. Несмотря на свое имя, мечеть уже давно стала частью исторического ландшафта Минюню. Ее строительство началось в конце 16 века, а инициатором проекта стала София Султан, мать султана Мехмеда III. Она пожелала создать крупный религиозно-общественный комплекс в одной из самых оживленных частей города. Место для будущей мечети оказалось как преимуществом, так и препятствием. Район Минюню всегда был густонаселенным, но из-за близости к воде грунт был влажным и нестабильным, что вызвало сложности со строительством и делало проект крайне дорогим. Стройка затянулась на десятилетия по самым разным причинам. Политические перемены и экономические трудности постепенно отодвинули амбициозный замысел на второй план. Султан Мурад IV пытался продолжить строительство мечети, однако он отказался от этой затеи из-за высокой стоимости. Массивный фундамент и несколько возведенных стен оставались на берегу Золотого Рога недостроенными почти полвека, и только при поддержке Турхан Султан, матери Мехмеда IV, проект восстановили и довели до завершения. При входе в молитвенный зал сразу обращаешь внимание на просторное помещение с высокой центральной купольной конструкцией. Главный купол поднимается на 36 метров над землей и поддерживается массивными пилонами. Центральный зал украшен традиционной для классической османской архитектуры изникской плиткой в оттенках синего, зеленого и белого, со сложными геометрическими и растительными узорами. Окна мечети украшены витражами, а стены каллиграфией, на которых изящной арабской вязью написаны аяты и суры из Корана. В центральной части молельного зала традиционно расположены михраб, это ниша, указывающая в сторону Мекки, и минбар, кафедра для проповедей. В целом, внутреннее убранство новой мечети – это сочетание классических османских декоративных приемов. И как по мне, по красоте эта мечеть ничем не уступает голубой мечети на площади Султан Ахмед. Так что, если будете в этом районе, опять же, не проходите мимо и загляните сюда хотя бы на 5 минут. Мечеть потрясающая и однозначно стоит вашего внимания. На этом, в принципе, видео можно было бы и заканчивать. Маршрут для прогулки на весь день получился уже довольно насыщенным. Но те, кто смотрит мой канал давно, уже знают, что я жадный на впечатления и интересные места. Поэтому напоследок я решил отправиться пешком через мост к Галатской башне и немного пройтись по ночному району Бейлу. Такие вот тут виды, местами напоминает Петербург, если бы он холмистый был. Такая интересная архитектура здесь, конечно. Вот. Ну и улица такая в целом тоже
вайбовая. Петербургские вайбы. Тут что, магазины, кафе какие-то, все дела, короче. Сейчас приду на Галатскую башню, там покажу. Вообще неудивительно, что опять вернулось чувство ностальгии и дежавю, и опять полезли в голову мысли про Петербург. Беолу – это один из самых европейских районов Стамбула в плане архитектуры и наполнения. Район тянется от площади Таксим вниз Галатской башни и Золотому Рогу, включая знаменитую улицу Истекляль, старые кварталы с арт-галереями, исторические пассажи, барные улочки, музыкальные заведения и множество новых кафе. Район туристический, ночью здесь довольно безопасно, но с оговорками. Как вы знаете, Стамбул – это город контрастов. Еще минуту назад ты шел по оживленной освещенной улочке, повернул в сторону, и вот ты уже идешь по глухому неосвещенному переулку. Поэтому я бы все же рекомендовал держаться в людных и освещенных улиц и по возможности не гулять одному по незнакомым районам. Одним словом, друзья, соблюдайте базовые правила безопасности в больших городах. Ну а мы тем временем вышли к Галатской башне. Не скажу, что путь был легким, дорога постоянно идет в гору, а на подходе к башне вообще уклон резко берет вверх. Я даже немного запыхался, пока дошел. У меня был план подняться на башню и красиво завершить видео с ночной панорамой на Стамбул, но реальность внесла свои коррективы. На входе в башню была просто километровая очередь из таких же романтиков, желающих посетить эту культовую достопримечательность. Да и на главной туристической улице, ведущей к башне, как обычно, был аншлаг. Вот это все люди пришли сфоткаться у Галатской башни, потому что вот эта улица, с нее как раз самый, типа, открыточный вид открывается на башню эту. Вот, а мужик говорит, шляпа полная. Все приходят вот так вот и раз, и типа фоткаются, смотрите, как красиво. Не, ну красиво, конечно, тут ничего не скажешь. Балдеж. Я решил оставить подъем на башню для следующего видео из Стамбула. И вместо этого напоследок просто порадую вас такими вот открыточными видами. Друзья, спасибо, что провели это время со мной. Надеюсь, видео было интересным и вы почерпнули для себя что-то новое. Все, что вы увидели в этом ролике, я прошел за один день, отвлекаясь на съемку. Так что вполне можете повторить тот же самый маршрут или скомбинировать его со своим. У меня на канале есть еще одно видео про Стамбул. Приглашаю посмотреть его. Ссылка на ролик сейчас появится на экране. Подписывайтесь на канал, не забывайте про лайки и комментарии, поделитесь своими впечатлениями и напишите, какие бы места в Стамбуле или в целом в Турции вы бы хотели посмотреть. Я с интересом почитаю. Ну а на этом я с вами прощаюсь и до скорых встреч в новых путешествиях. Пока.